Пані та панове, наступний бій сьогоднішнього вечора боксу у ваговій категорії до 64 кілограмів. І у сині кутрингу запрошується боксер команди Росії Григорій Лізуненко. У червонику запрошується боксер команди Українські отамани Володимир Матійчук. Рефері у ринзі Алан Рус Фінляндія. У синьому куті рингу представник команди Росії. Йому 21 рік. Зріст 168 сантиметрів. Дебютант всесвітньої серії боксу. Бронзовий призер чемпіонату Росії 13-го року. Григорій Лізуненко. У червоному куті ринку один з найбільш досвідчених боксерів команди українські отамани. Представник клубу Козак. Йому 32 роки. Зріст 170 сантиметрів. Восьмиразовий призер чемпіонату України. Чемпіон України. Дворазовий переможець турніру найсильніших боксерів України. Бронзовий призер чемпіонату Європи 2011 року. Отаман з Бердичева. Volodymyr Matrychuk. to Keep your head up. No holding, no low blows. Good luck to both touch gloves. Ну незабаром начнется бой в категории до 64 кг. Володимир Матвейчук, э, украинский атаман против россиянина Григория Лизуненко. Да, и Владимир Матвейчук, опять же, мы поговорили с ним и пообщались перед этим боем. Предыдущий бой провел также тут, в Киеве, на отлично, против кубинца. Вы помните эту зарубу Вовчика? Но ну, там, и, серьез... и серьезный очень соперник у него был, действительно, к... этот... Кубинец, по-моему, финалист Олимпийских игр. И как кость в кость провел с ним там? Вовчик? Этот бой. Но и также он настроен сегодня в соперниках. Сегодня дебютант всемирной серии бокса. Вова далеко не дебютант. Вова боксировал еще в первом сезоне. Боксировал меньше, чем в этом, кстати, сезоне. Вова и сам тренируется. Ну и, как вы слышали, от Сережа Брюля, представляет клуб бокса Казак. Город Киев. Ну а сам он из Бердычева тренировался и тренируется всю жизнь под руководством заслуженных тренеров Украины Игоря Матвичука. Однофамилец э, так получилось, вот поэтому такая, такие бои у Вовы проводятся на фар, да, у вот однофамильца и Сергея Стащенко. Вова Матвичук, он им передавал, всегда говорит, что признателен будет этим людям. Вот, и обещал рубку сегодня. Конечно же, в родных стенах Вова будет и уже работает первым номером. Ну, декілька разів навіть влучив у корпус суперника. Пока что Лизуненко ховается за блоком переважно, але все ж таки ховающийся за ним, десь пропускает удары у Тулук. Да, на взвешивании боксеры показали вес. Вова Матвичук: 63,9 килограмм. Соперник Григорий Лизуненко, 63,2. Ну, 700 грамм, ну больше, В категории будем вот так казать, да, Так, 100 грамм. Столбер. Да, ставочка сейчас мы слушаем, э, слышим, подслушиваем и понимаем для него команды России, что тут э, ставка торс Вова Матвейчука Они постоянно подсказывают печень-печень. Действительно, Вова атакует больше. Он идет вперед. Понятно, что у него руки перед собой, высоко подняты локти. А пока еще самый у корпус. Навато активнейшее. І влучніше працює Матвійчук. Намагається тут перевести з поверху першого на поверх другий. Поки що важко це зробити. Росіянин дійсно зацементувався там. Але пропускає. Ну, Без примірки так, вийшов Матвійчук на цей двобій. Дійсно, рубка, попри що ти казав, то матвічук не всі знаємо. Це характер. Charakter. дуже і дуже непростий для його суперників. Зарствует с этого строя. Да, примерять тут ничего Вова не будет. В шортах этих боксирует не первый раз, да и соперника. Как ты его отсмотришь? дебютант всемирной серии бокса готовился и готовился, да. Тут, ну такая всемирная серия бокса пропускает Вова, но и наносит также удары в ответ. Он активнее в этом первом раунде. Ну и соперник отвечается не так уж и просто, но и тут разница, да, 9-9. 11 лет разница. 32 нашему боксеру украинцу из Бердычева. Но и 21 год представителю России. Но... Ну, лочнейшим, лочнейшим был Матвичок. Да, но тут, боюсь гадать, но должен быть наш раунд. Ладно, давайте ждать. Я про каждый раунд, наверное, буду говорить, что он Еще наш. Он наш. А, ну, посмотрите, как работает Катман уже после первого раунда в углу у Григория Лизунин. И как вот все, все люди, которые в углу набросились. 10-9. Вова yes. Матвичук забирает первый раунд. И главное не отдавать. Так, Ваш мабуть, будет весь поединок в таком темпе провести Матвейчуку. С кубинцами получилось. Но там еще, мне кажется, настолько на эмоциях, так, выскочил Матвейчук. Кубинцы, тут тебе призер, олимпийский Ну, за что так. Я с тобой согласен против призера, финалиста, да. Ну а сегодня дворец спорта не даст сделать шаг назад, понимаете? И вы это сейчас слышите. Так, поддержка невероятная. Каждого боксера, украинского боксера, встречают стоящие. Ну, про принципове всего противостояния, даже у спортивному сенсе, так, не внимательно. Да, тут, как только мы посмотрели жеребьевку группы, сразу было понятно. Вот они, две зарубочки. Вова, Вова во дворце спорта. Ну и Вова начинает работать, занимает центр ринга. Раскручивается соперник. Вот тут э, рефери молодец, потому что очень на низком, на бреющем, да, работает боксер из России. И так вот выныривает он, знаешь, как буек в море. А вот тут пропустил на приемный Матвейчук. Единственный на приемный был эпизод. Ты про что ты сказал, выпернул Лизаненко... выпернул одразу на не удар. Да, но вопросов нету, потому как он ударил после этого, этого нарка. Главное, чтобы он головой вперед не выныривал, знаешь. Вот этого не хотелось бы. Вова пробивает аперкот и сразу накрывает левым. Он работает одиночными, он не работает. Все с комбинацией. У Вовы. Сейчас в порядке. с ударом, так, школа. Да, ты правильно сказал. вот Главное, что Говчик силы рассчитал, вот, прижал соперника в угол и пробил в челюсть. Но тут вот. Вова Печень подсказывает нам тут из-за спины болельщики. Ну и починаю, раскручивать так суперника. Ты знаешь, как-то подозрительно молчит и очень на паузе работает Григорий Лизуненко. А вот и, и, взрывается комбинациями. Вова очень активен первые два раунда, просто чтобы это не сыграло злой шутки. Знаешь, Вова почувствует себя, пойдет вперед и на пропускает авоську. Ну еще а что, она пропустил, до речи, Матвичок. Да, и в зале, вы знаете, нельзя сказать, что очень громко. Как раз такая напряженная спортивная тишина. Ну и пропуская на доме месте Лизаненко. Да. Вот это желание реабилитироваться у Матвичука, оно присутнее, но тут следует себя, возможно, в какие-то моменты призупинить, так? Да, где-то себя дернуть и успокоиться. Ну вот эта серия ударов, тут 5 в 1, по-моему, вышел. Да, 5 в 1 по ударам. 5 ударил, 1 только пропустил. Ну и тут публика заводится абсолютно. Важный, важный раунд для Матвейчука. Да и не очень простой он для Криши Лизуненко. Дай бог, чтобы этот, этот раунд посчитали точно так же, как и первый. Хотя пока предпосылок к тому, что Вова проиграл раунд, не было. Были одиночные удары, которые пропустил Матвейчук. Ну вот так, до еще и на выбухал в серии. Так, Лизаненко, Матвейчук вдало. Больше-менее вдало, будем так казать, Шоу в захист. Главное, чтобы нас сейчас не удивили оценки. 2-0. 10-9. Опять 20-18. Все трое арбитров. Ну и слава богу. Дай, но, я, дай, я вообще не против. Тут, мне все подходит. Тут, а, треба, тут треба розрахувати силы. Розрахувати силы на всю дистанцию. <салит> на всю дистанцию поединка. Можливо, где-то Не брати паузу, ні. але На певних відтинках взяти перепочинок. Тому що суперник не з простих, будемо відвертими. Суперник, попри те, що дебютант такого турніру, як всесвітня серія боксу, але пасти задніх не збирається, Це вже очевидно. Да, но еще раз бы хотелось бы сказать, немножко проанонсировать. Действительно, канал 2 плюс 2 подписал вчера контракт на трансляцию поединка Майвезер пакьяо по Это бой десятилетия, говорят по-разному, для меня там главный бой все равно в том вечере. Это бой Васила Маченко, нашего хайтека, который Опа. продолжает готовиться, а тут нет, нет. не было отчета. Вот как только вспомнили про Васила Ломаченко, чуть нокдауна не было. Слышу, Сила слышу, фамилии даже, не. да. Вот. Вася продолжает готовиться в Америке, ну тут продолжает, две недели до боя И вы этот мегафайт обязательно увидите на 2 плюс 2 Следите за нашими анонсами, мы сделаем все, чтобы это было в прямом эфире Перед этим вечером мы напомним все лучшие бои на профиринге И Пакьяо, и Майвезер, ну и конечно же Вася Ломаченко Ну и документальный фильм про Василия Головне, слідійте за анонсами на 2 плюс 2. Ну а зараз ми боліємо за українських атаманов, за атамана конкретно Вову Матвійчука. А тут рубка пішла. Тут вже пішла рубка, тут вже починає Лізуненко пропонувати дещо іншу манеру ведення бою. Він починає відповідати ударом на удар. Ну так не знаю, наскільки це йому на користь, тому що знову ж таки. Під час такого поєдинку на перший план виходить характер. Під час такої манери. У Матвійчука з характером все гараж. Що буде у Низуменко? Влучив, влучив росіянин, На жаль. Третій раунд уже тяжелее для обоих боксеров. Хотя количество ударов, не смежна Евмова Матвейчук, может быть, чуть-чуть упала скорость. Ну, в принципе, наверное, и должно так быть. Пять раундов боксер рассчитывает. Два, вот третий раунд, это такой экватор. Сейчас, если Вова забирает этот раунд, это 3-0. это уже будет ну, как минимум красиво, да, Олег? 3-0. Ну, будем на нас это сподеваться, потому что суперник все-таки начинает выходить из властной тени. Да и Вовчик не отпускает. На самом деле хочется еще раз объяснить. Да, Вова сейчас вышел у нас во втором поединке, хотя его вес 64. Да, следующий у нас будет весовая категория 75 норматов. Вот так вот сегодня немножко перемешали, да, украинские атаманы. Но это все для, зрели для зрелищности. Вы видите, как у нас все идет по нарастающей. На этом заканчивается третий раунд. Третий раунд второй сегодняшней встречи. Напомним, Хасан Бой уже свою, свой поединок выиграл. Да, повторы. Тут спасибо режиссерам. Всегда у нас очень сочные, вкусные. Но вот такие удары, да, третий раунд, вы знаете, для меня, ну не знаю, 50 на 50. Ти правильно сказав, тут как-то ожили, ожил проснувся, да, Лізуненко? Це ще сила є все ж таки присутньо. 21 рік хлопців. Він цих раундів десяток має проводити. Так, ну принаймні відбігати як мінімум. Побачимо. Побачимо. Ні. Mm -hmm. Віддають Григорію Лізуненко цей раунд. 9-10. 29-28. Общий счет. И четвертый раунд. Да, этот раунд надо забирать. Ну, действительно, бы не осталось никаких вопросов. Этот раунд Матвейчук должен вырывать. Аби не, запытань, аби не залишати, так так, на вид відкладати на пятый. Да, ты, тут ты, ты знаешь, тут такой вес, 64 килограмма. Мы все видели во всемирной серии бокса. И нокауты, и, и нокдауны. И, кстати, в этом весе тоже их видели. Восьмот еще загоняет супер на колкут. А Але что? одразу, одразу Лизаменко Дэу Клинч. И, до речивается сейчас голову. Венгову. он очень да сильно слухов Александра Небзяка. Чуя, да, чуя Не чуя первый раз, конечно, слышит, он прислушивается. Он тут такое было, да. Он не слышал, может, команду Стоп, когда ему тренера продолжали ну, кричать: Работай, работай не останавливается. Вот. Может, Лизуменко, но ну, я не знаю, с чем это связано. Первый раз, когда вот, забитая арена, да, еще и болеют против тебя. Пробивает Матвейчук. С шагом назад отходит. Опять же, я надеюсь, это видят те люди, которые считают эти удачные атаки. Бросился сейчас вперед и Лизуненко. Но все три удара были в блок. Один из них в молоко. Вот, может быть и такая тактика должна быть, когда вот пошел вперед соперник, один точечный удар с отходом назад для того, чтобы да, для калькулятора, как говорят, для того, чтобы зарабатывать эти баллы, которые потом мы видим, точнее после каждого раунда. Да, постоянно смотрит Лизуненко в сторону Александра Лебзяка грамотно работает этот раунд. Матвейчук не бросается так, из последних так. сил. Он понимает, что ну, минута да, еще в четвертом раунде. Да и пять минут в пятом раунде. На этом бокс не заканчивается. Бой не заканчивается для него. И что главное, он знает, как отбоксировал Дусматов. Он понимает 1-0. И что сейчас нам очень надо 2-0. Да снизу в темп, но сделал это навмисно. Матвейчук это Ну, когда нужно, он Да, выдохнул, как правильно сказать, не знаю, перезарядил и бросился вперед с двоечкой, с троечкой. 30 секунд до завершения раунда. Тут допрацевать потребно, Тут потрібно вырвать закинчение. Да, есть такое неписанное правило, да, что помнят начало раунда и конец этого раунда. Вова, Вова, вот он дворец спорта. Действительно, мы же дома боксируем. Матвейчук переследует. Везуненко. Я срежу коты и атака от украинца. А показалось, да, на секундочку, что пошел нам, так. Что пошел Григорий Лизуненко. Ну и гон. Заключился, заключился четвертый раунд, но... Дуже очікуємо на позитивное для украинской стороны ну, решение. Опять армитрия. же, знаешь, мы пытаемся каждый раз, э, вот пойми, люди в зале, они не знают, оши, э, не знают оценок. Мы с тобой знаем после каждого раунда, но почему-то всегда пытаемся узнать до появления в титрах, да, до того, как мы прям у нас какие-то прогнозы, да, вида. да. Ну, опять же, если сравнивать третий и четвертый раунд, который Вова проиграл по запискам, судя, четвертый был лучше, чем третий. из этого собой. следует, что ну четвертый должен быть наш. Вашка, это пометно, но он тоже да? парень дебютант. Ну, что бы мы ни говорили, парень дебютант, ему всего... Yeah. Я отдаю цей раунд Матвейчуку. 39-37. Перед заключенным раундом. Не хочется прогнозировать. Пятый раунд. Раунд Умеет завести, да, Сергей Брыль? Одним словом, это понять. эмоциях, насправде был еще перед этим. Да, как каким бы он не был спокойным, ну, да, тут Немножко нервничал Сергей Брыль. Ответственный вечер. Ну, никто не говорит. Мы все болеем за атаманов. Нам... Мы хотим четвертьфинал, Ну, что тут говорить? Мы хотим выйти из группы. И у нас заруба сейчас помимо России с Мексикой. Заочно. Да. Будем Заочно. так говорить. Вот необязательные поражения у украинских атаманов. Там Марокко нас удивило, например. Да? Но мы с тобой, наверное, не знали до этого, что есть в этой стране 10 боксеров. Ну, еще и готовят так кубинские Да, еще и... тренеры. Да, и там украинец, более того, и есть. Вот. А их оказалось 10, да. И вот такие вот необязательные поражения привели к тому, что вот в последних турах, когда у нас остались самые сильные соперники России и Куба, нам надо только выигрывать. Матвичук тут проводит атаку. Матвичук из суперника. Да, Матвейчук, ты правильно говоришь, но он это делает с первого раунда. И красавчик Вова Матвейчук. Вот эти последние два боя уже буду говорить вместе с сегодняшним. Вот тут против кубинца, когда Вова на на зубах, на нервах, на жилах. Он даже пер вперед до пятого раунда. Там не сложилось. Но где-то это должно вернуться. Сегодня также отлично проводит наш... Да не могу я его называть, Олег, если честно, ветерана. Но какой ветеран? Посмотрите, Врин, 32 года, а как боксирует? Боксирует против соперника, который на 11 лет его моложе. И уже три раунда у этого соперника выиграл. Підтискає, підтискає Матвійчук. Ну, дійсно, погоджуюся з болівальниками за нашою спиною. Дотерпіти. Дотерпіти, допрацювати. Та ні, рано, рано терпіть. Мінута 15 боксувати. Ні, мова не йде про те, щоб так ховатися за блок. Ні. Але так вот. Можна... Дочекатись помилки суперника. Цілком можна собі дозволити. В принципі, так, да, підказувати легко зі сторони, що робити. Неблагодарна це така. Эти вещи рассказывать как надо было. Мы просто очень болеем за нашего атамана. Но это Вова настоящий атаман, который представляет клуб Казак. Но тут в этом все сказано. Действительно, настоящий атаман и Казак наш Вова Матвичук. Тут на витходе трошки в луче. Матвичу Кайдара бильто и снизу пропускает. Очень неприятно. Там двоечку более того, сбоку тоже там залетел удар. Это прям вот возле нашего комментаторского места было. 20 секунд. 20 секунд последние этого раунда. Сейчас боксеры про это услышат. Вова, но ну, тут уже, да, может и в глазах темнеет от усталости, но он идет вперед с ударами. Но это надо делать также очень внимательно. Где-то и да, подплести соперника, придержать. 10 секунд Вовочка держаться. Ну и еще, да, еще удары нужны. Ну и выбух. Выбух на Плющука. Все. Закончился и другой два сегодняшнего вечера. Улыбается Михаил Мельник. Он не знает, как закончился этот бой. У Липзяка не такое пока настроение. Вот, знаю, что сейчас очень нервничает опять же наш еще один тренер Роман Семенишин. Которого сейчас нет с команды, но он очень скоро вернется в команду на Кубке Украины. Но ну, супербой, который и ожидался. Ну и вот она, да, идеальная тишина во дворце спорта, при том, что тут весь зал. Вова Матвейчук, ему спасибо. 1-0 на данный момент да, после... Да, тут, Олег, ну что-то тебе сказать, да, тут Матвейчуку только респект. Обязательно подойдем после окончания трансляции, пожмем руку. Очень приветливо этот парень. Брыль не улыбается. По брылю вообще ничего не прочитаешь, как этот бой закончился. Но мы надеемся, Хотя десь і знаємо, мабуть, да? Ну, як мінімум, здогадуємось, так. Чекаємо. Вердикт вердикту суддів. Сергій Бриль, його голос. Знає Брелик. І є улыбка на лице у Бриля. Давайте слушать. понимаете. По очкам тащите 2-0. Владимир Матвейчук забирает этот бой. Он вырывает этот бой и выигрывает. Дворец спорта на ногах. 2-0. Неймовірний поединок. Дякуємо Володимиру Матвійчуку. вот за надану можливість його спостерігати. Володимир Матвійчук ще раз підтверджує свій високий клас. Ну і здай вираз свой свій характер. Так що, шановні товариші, попереду вагова категорія до 75 кілограмів, у який наш Коршудек Нурматов змагатиметься з Петро Хамуковым.